Привет, мои дорогие любимые люди. Тема этого расклада: ваша жизнь как на ладони. Исполнится ли то, чего вы долго ждете? Задайте себе вопрос: исполнится ли то, чего я долго жду? А я посмотрю вашу жизнь как на ладони. Вы можете выбрать себе правый или левый расклад. Я буду раскладывать карты Таро и карты Ленорман, но я знаю одно, что в процентном соотношении всегда расклад проигрывается немного с этой стороны, немного с этой. И еще есть такая вещь, что видео я спрашиваю высших сил, поэтому вы никогда не знаете, что высшие силы в каком месте видео именно вам скажут. Итак, спрашиваю для вас в то время, в которое вы нашли видео, и актуально такую тему: ваша жизнь как на ладони. Исполнится ли то, чего я долго жду? Я-то вы имеется в виду? Конечно, тот, кто смотрит. Раз, два, три. И у Ленорман спросим для точности. Не сомневайтесь, обязательно получите подсказку. Ваша жизнь как на ладони. А вы у себя спросите: исполнится ли то, чего я, ваше имя, так долго жду? Раз, два, три. Давайте будем открывать карты и приступать сразу к делу. Итак, у нас здесь с вами пятерка пентаклей, восьмерка пентаклей и рыцарь пентаклей. Три карты. Пентакли, еще раз. Деньги, деньги, еще раз деньги, да? Деньги – это энергия любви, в правильном их понимании. Но на Земле, к сожалению, человек – это единственное произведение природы, которое неправильно понимает этот закон. Часто бывает так. И поэтому у вас здесь вышла карта, которая объясняет ваше состояние, ваше положение сейчас. Это пятерка пентаклей. Эта карта вышла первой, я ее первую увидела, поэтому она показывает ваше положение. Пятерка пентаклей говорит о том, что вы недовольны вашим положением материальным, потому что несправедливо то, что с вами случилось. Вы вложились, вы сделали работу, вы потратили много сил, вы потратили свой талант, вы долго учились, вы заплатили много за учебу, или деньгами заплатили, или же своим здоровьем, усидчивостью. Но этого еще недостаточно было. Ведь учеба – это только начало профессиональной деятельности. Это только тот фундамент, на котором строится потом успех. И вам пришлось, скорее всего, я хочу, чтобы было лучше слышно, вам, может быть, пришлось потом еще зарабатывать свой профессиональный опыт, или вам, может быть, пришлось еще открывать или свое дело, или же находить работу там, где вас достойно бы оценили. То есть вам пришлось долго искать свой путь финансовый, но до сих пор еще, может быть, этого финансового успеха нет. И здесь могут быть крадники, здесь могут быть люди, которые неприлично с вами обошлись, воспользовались вашими услугами, не заплатили вам, или же все время вымогательством занимались. Это может быть что угодно. Например, сделали прическу, недовольны, опять приходит, опять недовольны. Но если клиент, он всегда должен был, как бы ему хочешь угодить, а он все наглеет и наглеет. Где-то если у вас такая была ситуация. Или же наглеет ваш работодатель. Вы сделали работу, а начальник еще требует, а начальник еще требует. Он видит, что у вас есть потенциал. Начальники хитрые. Они, не все, есть очень хороший начальник. Если вы начальник, вы не такой. Я вам просто говорю, начальник требует, над вами еще начальник есть, требует еще. И наглеет. И вы просто чувствуете, теряете силы. Это по пятерке пентаклей. Знаете, теперь в мире такое происходит вообще, что непонятно вообще, что происходит, потому что любой руководитель, да даже чуть ли не до страны, может сойти с ума. Но главное, чтобы он не заразил этим своих людей, как у Гитлера случилось, понимаете? Поэтому
Я знаю, что я говорю. Я работала с начальницей, у которой была ментальная серьезная болезнь, потому что это была церковь, это все покрывалось. Я работала с ней 15 лет. Я 15 лет просто, знаете, как когда врач лечит, психиатр лечит больного, он дал лекарство и все, а мне пришлось как бы ей угождать, потому что она мне на голову села и ноги свесила. И у вас может такая ситуация. И ничего нельзя было сделать, это церковь, там вообще свои законы, они ужасные там законы. Вот. Но это то, что я вам как пример привожу. И 5 пентаклей может об этом говорить, что столько вы сил на это потратили, что эти деньги это были как, знаете, мышкины слезы. И теперь я вижу, что эти мышкины слезы, кошки-то отольются, потому что здесь у вас рыцарь пентаклей, вы начнете стремительно зарабатывать. Стремительно. И стремительно улучшится ваш потенциал, улучшится денежный поток. Одни пентакли вышли. И этот расклад мне говорит о том, что как ваша жизнь будет стремительно меняться. Исполнится ли то, чего вы долго ждете? Да, наконец-то будет финансовый прорыв. Это я так вижу. Исполнится то, чего вы долго ждете. Финансы имеется в виду. Вот. И ваша жизнь как на ладони. 5 пальцев на ладони. Беру еще 2 карты, чтобы было 5 карт. Ну что ж, 4 пентаклей, все равно пентакли. Если вы до сих пор сидите как в тюрьме, может у вас большая задолженность, ипотека, может быть у вашего мужчины не идут дела. Вы сидите как в тюрьме, потому что то, что вы хотите, до сих пор не получали. Но это потому, что вы жили в параллельном мире, не в том мире, в котором было у вас финансовое благополучие. Достаток будет. 8 пентаклей – это когда достаток есть. И достаток будет, он уже запланирован Вселенной для вас. Ну а рыцарь – это же хорошие новости о деньгах, о том, что у вас будет доход. Здесь некоторые поменяют специальность, здесь некоторые поменяют работу, здесь некоторые поменяют сферу деятельности, или же ваш мужчина поменяет сферу деятельности. Здесь некоторые вообще все поменяют в жизни. Потому что если, знаете, в одну точку бить чего, если там уже ничего нет. То есть тут перемены, я вижу, у многих. Еще одна карта вышла. И это 7 пентаклей. Понимаете, почему вы чувствовали, что все идет плохо? Потому что вот здесь на этой карте вы срываете виноград, но не весь виноград, он дозревает в одно и то же время. Виноград – это как ресурс ваш. Вот смотрите, вы искали себя в профессии, и оказывается, нужно было что-то немного поменять. Бывает так, образование получили здесь, и там, и чувствуете, деньги зря потратили. Ничего зря не бывает. Потому что хороша книга только потому, кто ее читает. И из любой книги можно пользу взять, а тем более из хорошей книги. Поэтому не сетуйте, что там или это образование зря, или то. Это все в копилочку вас. И то новое дело, которым вы будете заниматься, вот эти все свои навыки вы будете использовать. 7 пентаклей именно в этих картах, когда, знаете, виноград созревает так. На лозе разный виноград, один спелый, другой нет. И это постепенное улучшение финансового потока. Если вы хотели купить что-то для себя, вы купите, но постепенно будет улучшение финансового потока. Я здесь вижу одни пентакли. Если это касается любви, я перефразирую, потому что любая мастер на разные вопросы отвечает, на те вопросы, которые вы задаете. Если вы задаете вопрос относительно любви, пентакли – это радость в любви, это когда легкие отношения в хорошем понимании, когда да, отношения – это всегда обязательство, но легкие – это когда хочется с человеком быть. И я вижу, что, может, ваш человек не созрел пока к таким отношениям, к которым вы созрели. Вы мудрее, умнее, что ли, его. И, может быть, он видит вот не свободу в том, что как раз птицы стали петь, я о любви заговорила, да, не свободу в том, что нужно серьезно перейти на серьезную платформу. Но он не прав. Он поймет, что это наоборот свобода. Свобода быть с человеком, потому что хочется с ним быть. И здесь я вижу у некоторых это вот влюбленный кавалер, это рыцарь пентаклей, это тот, который приличный человек, может заработать. Вы знаете, он может заработать, это хорошо, потому что говорит о нем как о личности. Человек, который ищет себя, не сдается, это обычно тот, который в семье будет также себя вести. Вот.
Здесь по восьмерке пентаклей у вас будет достаток в отношениях, в том, что, понимаете, отношения должны иметь тоже достаток, потому что длительные отношения не могут строиться только на гормонах. И по восьмерке пентаклей вы, может, долго стремились к стабильным отношениям, они будут, потому что выравнивается денежный поток, и то, и другое ипостаси Венеры, и деньги, и любовь. Выравнивается денежный поток, выравниваются ваши отношения. И здесь предупреждение по пятерке пентаклей, что не слушайте, что вам говорят о нем, о мужчине. Потому что мужчина, он с разными людьми по-разному открывается. И не волнуйтесь о том, как он раскрывался с другими людьми. С вами этот мужчина откроется по-своему, по-другому. И я вижу здесь, что у вас отношения будут созревать. Как вот по этому винограду. Виноград созреет, отношения будут созревать. 2 совета вам насчет вашей жизни, как на ладони. Я потом открою. Сейчас перейду на Ленорман. Ваша жизнь как на ладони. Сбудется ли у вас то, чего вы долго ждете? Сердце, женщина и букет. Смотрите. Без слов называется, да. Вообще Ленорман, он слова эти, они в символах, и так все понятно. Но поскольку мы любим с друг другом беседовать, это приятно, я скажу. Ну, здесь я могла бы ничего не говорить. Вы смотрите на карту сердца, а сердце будет петь от радости. 100% сбудется то, к чему вы стремитесь. 100% сбудется то, чего вы для себя хотите. Вот. Понимаете? И букет говорит, что не думайте о возрасте. Здесь вы красивая в любом возрасте. Понимаете? Красота, она с возрастом почему становится лучше? Потому что вы уже знаете, что себя не нужно показывать миру однобоко. И сейчас интересно, что сейчас модна натуральная красота, и все по-натуральному одинаковые. Вы заметили? Потому что это же косметика просто очень такая топовая. И еще к красоте такое сейчас отношение, всегда было странное, но сейчас тем более. Вот женщины, которые... Я слышала, что такое уверенная женщина. Вот вы будете уверенная женщина. Это богатая, уверенная, красивая. Уверенная женщина, где-то я слышала такое выражение, та, которая может выйти в магазин без косметики. Это уверенная женщина. Сейчас идет дискуссия об этом, что наоборот, это неуверенная, глупая женщина. Почему она некрасивая идет? Видите, она думает, что она некрасивая. Что я хочу сказать, что я иногда вижу. Есть такое понимание у некоторых женщин, это тоже замечательно. Вам играйте по своим правилам. Вот я слушаю это все, и могу вам предсказать сказать, играйте насчет красоты, потому что букет — это красота, сексуальность, удачливость, успешная жизнь. Играйте везде по своим правилам, а не надуманным. Для какой-то женщины выйти в магазин без косметики — это окей. Она уверена в этом, потому что для нее это не пунктик, да? Или же на нее наоборот пунктик посмотреть на жизнь с этой стороны. Для другой не пунктик все время быть в макияже с самого места, когда встала, и до самой ночи. И не выйти никуда без макияжа. И это тоже хорошо. Играйте по своим... Вот это вот играйте по своим правилам. Да? Ваша жизнь как на ладони, она раскроется как цветок. Вот по карте букет. Когда вы начнете играть по своим правилам. Когда вы поймете, что нет вот такого, что должна женщина надевать после 50, как она должна краситься после 60, как она должна себя вести после 40, стоит ли выходить в магазин без косметики. Это все, нет правила единого. Каждый делает так, как ему удобно. Главное, никого не обидеть. Если вы чувствуете, что вы, не вы, кто-то чувствует, что он такой некрасивый, что он обидит других тем, что выйдет в магазин без косметики, здесь нужно лечить что-то лечить. Хотя я хочу сказать, что если косметика как искусство может тоже применяться, то есть по-всякому, по-разному. Играйте по своим правилам, никого не слушайте. Я теперь слышу много таких обидных, там в Канаде, там на Западе женщины опущенные. Я не вижу здесь опущенных женщин, честно вам скажу. Потому что я, наверное, не в тех кругах вращаюсь. И вообще говорят даже ученые, что
процент психического заболевания во всех странах одинаковый, и в Африке, и на Северном полюсе. Да, шизофрения будет 2%. Если какой-то, извините меня, не очень здоровый делает вам замечание, это не значит, что вы должны слушаться. Вы же себя раздирать будете. Букет говорит о вашей красоте. Или иногда можно, например, увидеть, женщина без косметики даже не выходит к завтраку. Она все время как гейша выглядит, да, но она же не гейша на самом деле. Гейша только на свою работу надевает это все, да. Вот. Она все время в этом, как бы застыла в этой маске, но ее мужчина, который рядом с ней, он натуральный, выглядит тоже странновато, лично для меня. Значит, я вижу, окей, эта женщина как произведение искусства всегда. И тогда я понимаю, это не странновато, для нее это кайф. Значит, правильно. Но с точки зрения, что почему мы же люди, как бы мы не разные species. То есть, ну там, кошка с собакой, да, а мы люди, одинаковый species, одинаковый тип, одинаковый геном, что ли, человек просто. Поэтому почему мужчина совсем без косметики, а женщина все время как гейша? И если это для вас норма, это тоже хорошо. Сейчас очень много учителей есть, и люди как-то слушают. Нельзя слушать, нигде нет нормы. Норма – это ваша норма. Поэтому норма, что у вас сердце, то норма. Например, там мужчина учит вас, чего хочет мужчина, как нужно себя вести женщине. Или женщина, которая сама полная, или мужчина, который сам полный, говорит, как похудеть. Это тоже не смешно. Не смешно. Или там сбросить живот, смотрю, эта женщина такая полная, она рассказывает другим, как сбросить живот. Живот это нельзя, это по здоровью. А если нравится, потому что это может быть очень аппетитно и красиво, это правда. Полнота может быть красивой, но по здоровью плохо, я вам как гомеопат скажу. Ваше здоровье будет омолаживаться, ваш организм будет светлый, красивый. Не думайте, что я отвлекаюсь, кстати, потому что эта карта, эта позиция именно говорит, когда сбудется то, чего вы запланировали, когда вы перестанете слушать других людей, когда они делают выводы о вас. Работодатель делает выводы все время. Теперь на предприятиях раз в году нужно самому себе ставить, что ли, оценку. Вот у меня у мужа. Самому делать репорт, как ты в этом году сделал на работе. Ну, себе оценку. Дикость какая-то полная. Все вам хотят ставить оценку, особенно если вы публичный человек. А сейчас вообще публичным нужно быть всем. Время прозрачности. Не бойтесь себя показать. Бойтесь себя не показать. Потому что самое страшное – это равнодушие. А вы боитесь себя показать. Может, вот поэтому до сих пор видео не снимаете. Боитесь себя на камеру. Или, например, показываете только руки. Боитесь себя показать. Чего вы боитесь? Ну, человек, который говорит, что он сильный маг и боится себя показать, сильный маг не боится ничего. То есть к чему я веду? Не бойтесь себя показать. Ну, может, меня тарологи смотрят, я вам говорю. Ну, не показывайте себя, если не хотите. Но расклад говорит, не бойтесь себя показать. Если это в косметике, fine. Если вы даже в магазин идете в косметике, тоже fine. Что значит уверенный в себе человек? У которого, вот это вы, это ваш двойник, у которого в сердце есть баланс, который сам себя не предает. Вот я, например, о себе скажу. Я, например, никогда не накладываю полный макияж. Никогда. У меня ничего на лице нет совсем. Видите? Ничего нет. Но это не то, что я лучше правильно делаю. Я, наверное, неправильно делаю. С вашей точки зрения. Но мне нужно делать так, как мне в кайф. Понимаете? У меня есть все эти средства. Я покупаю, потом они теряют срок годности, их выбрасываю. И может быть у вас, например, в другом плане, так, с витаминами. Вот букет – это витамины, которые берут растения из земли. Понимаете? У меня тоже такая есть тенденция. Я покупаю витамины, потом их выбрасываю, потому что мне не хочется их употреблять. Кто сказал, что нужны витамины? Говорят, что все витамины есть в овощах и так далее, в зелени. Я не знаю. Как для вас правильно, девочки и мальчики, выбирайте, как для вас правильно. Сердце, когда поет, и у вас все хорошо. Я здесь не вижу, что ваше желание не исполнится. Я вижу исполнится, но только тогда, когда вы перестанете слушать вот это. Это никогда не делайте. Делайте только так. Полный макияж, нет макияжа. А какая разница? Мне нравятся те и другие люди, которые в макияже в магазине, которые без макияжа. Главное, чтобы человек был чистый, от него хороший запах был. Вот это, потому что от этого, это самое главное, на мой взгляд.
И чтобы глазу было приятно, чтобы человек был приятный, потому что можно надеть на себя маску макияжа, но быть неприятным, не уметь себя вести с людьми, быть нахальным, наглым или критическим каким-то. И здесь маска не спасет, да? Как в «Золушке», помните, что там такое было? Вот, но такие слова золотые в «Золушке» были сказаны. Вот, а тоже, если у вас, например, харизматичный характер, есть у всех. Бывает, люди свою харизму прячут. Это люди, неуверенные в себя, действительно, которых обижали, говорили, что нельзя показывать харизму. Вот букеты из сердца, показывайте свою харизму. Так, я увлеклась, но я хочу 5 карт взять. Я читаю карты, девочки и мальчики. Я читаю, что мне выходит. Ведь каналы карты, они очень сильно обширные. 2 карты еще. Потому что у нас пентаграмма, ваша жизнь как на ладони, 5 пальцев на ладони. Все сказала правду. Смотрите, вот разговор глубокий. Лилия – это глубокий разговор. Лилия – это честный. Потому что Лилия – это всегда честный мужчина, например, или Дева Мария с лилиями. Это был с вами, девочка, на честный разговор. Вот такой самый честный разговор. Как одеться для успеха? Но так, как вы считаете. Ну не может человек сказать, окей, белое и черное для успеха. И тоже по пропорциям тела. Я смотрю, что Лилия, она о пропорциях часто говорит, по пропорциям тела. Если вы маленького роста, у вас очень красивые волосы, локоны просто, и вам, например, 65 или 63. Но у вас очень красивые, роскошные, густые волосы, но вы очень маленького роста, там 1,58 м, например, да. Подумайте, посмотрите на себя, как выглядят эти локоны распущенные, длинные, ниже плеча. Даже если вот эта пропорция не совсем правильная, все равно носите, если вам это вообще в кайф. Но посмотрите на пропорцию, потому что, да, мы действительно показываем то, что мы имеем, но мы имеем все. Все, что мы имеем, это хорошо. Может быть, можно их ниже, немножко отрезать, это так я вижу, потому что пропорция – это самое главное. И если у вас, например, очень красивый волосы, но невысокий рост, сделайте все по пропорциям. Есть люди, например, полные, но у них длинное лицо, красивое такое узкое лицо. Им полнота идет. А есть люди, например, как я, с широким лицом, и любая полнота отражается на лице. Например, пропорции учитывайте. Лилия учитывает пропорции. Тоже пропорции, точка золотого сечения. Знаете, что это такое, да? Это когда маленькое отражает большое, это как закон голограммы, да, тоже это строится. Ну, там много всего есть. И какая у вас точка золотого сечения? Вот вы здесь красивые, в красивом наряде, в красивой косметике. Вот это все вы. А где самое главное? Точка золотого сечения, для чего вы это делаете? Для того, чтобы впечатлить, например, покупателя, например, да, впечатлить себя, значит, вы в себе не уверены? Или просто вам в кайф, потому что это как, вам в кайф, это красиво, природа вся себя украшает. Это другой разговор, это здоровое поведение. Потому что природа вся себя украшает. И если хорошие духи, красивая косметика, красивый наряд, но не самоцель, не доказать кому-то, что вот именно только так нужно, тогда у нас, мы пытаемся других людей толкнуть в ощущение неуверенности в себе, какие они есть, да. Не самоцель, вообще ничего не может быть самоцелью. Ни деньги, ни косметика, ни уход за собой, так называемый. Потому что самый главный уход за собой – это та еда, которую вы едите, и те мысли, которые вы думаете. Потому что может быть очень красивое лицо, но мысли какие-то наглые. Или может быть спокойный, простой человек. И не потому, что он простой, что это его стейтмент, а ему просто так в кайф. Или он очень много косметики, это ему в кайф, тоже хорошо. Сегодня такой разговор, он пошел таким путем, потому что Лилия говорит о пропорциях. Выбирайте правильные пропорции вообще у вас в уме, в кошельке. Пропорции правильно тратить. Вот смотрите, сбудется ли то, чего я загадала для себя. Если пропорция траты правильные, то есть доходы превышают расходы, все хорошо. Но если пропорции плохие, то есть доходы меньше, чем расходы, или желания больше, чем возможности, вы всегда человек несчастный. Когда люди несчастные. Лилия, она вот как Дева Мария, она открывает мне такие серьезные разговоры с вами, да. Человек несчастный тот, который
недоволен действительностью. Вот тот несчастный. А счастливый тот, который доволен действительностью и стремится к лучшему. Разговор получился у нас по душам, потому что карты Ленорман сказали: Лена, ты говорила со своими любимыми слушателями по душам. Если кто-то скажет, там говорилка длинная, девочки, разговор получился по душам. Птицы и лилии. И разговор получился глубокий. Мы, девочки, любим наша славянская душа. Я говорю славянская, не обязательно русскоговорящая душа, потому что меня смотрят люди и других национальностей. Просто что у нас разговор, язык матери русский, да, русскоговорящие люди любят глубокие разговоры. И карты всегда со мной, как с русскоговорящим человеком, говорят очень глубоко. И вы мои слова могли понять по-своему, даже меня где-то осудить. Не вынимайте слова из контекста. Я читала карты, честно, то, что карты мне сказали. Как говорится, не стреляйте в того, кто вам передал эти знания, он как сумел все рассказал. Не стреляйте в пианиста, он играет как умеет, вы поняли. Можно пересматривать, каждый раз будете что-то слушать новое, но если будете пробовать подумать, что я от себя говорила, вы будете неправы, я от себя ни слова здесь не сказала, потому что я сама не знаю, как правильно. Много, мало косметики, такая одежда, такая одежда. Ничего не знаю, как правильно. Я знаю, что у меня есть, я рисую лучше, чем пою. У меня есть понятие меры, у меня есть понятие, от рождения и симметрии. Вот у меня это есть понятие. Поэтому я знаю, что если мы сегодня недовольны своей жизнью, мы будем несчастны. Если мы сегодня довольны своей жизнью, благодарим за то, что имеем, и желаем лучшего, то есть работаем, да, к успеху идем, у нас все будет нормально с нервами. Ну, вообще-то лилия, она открывается, вот как Дева Мария, очень четко, потому что именно вот христианское первое это все было о том, что женщина не глупее мужчины, да, через женщину. Вообще спасение идет по христианской религии, если ее гностически понимать. Вот. И не стоит, как иногда я смотрю в католической Дева Мария, а все остальные женщины грешницы. Вообще не люди, грязь. Вот. Извините меня, так тоже нельзя, да? Мы каждый уникальный. И об этом Лилия говорит, которая в руках у Марии. 2 совета вам. Ваша жизнь как на ладони, такой расклад. Вот, сами делайте выводы. Но я знаю, что вы будете счастливы. Вы будете в любви счастливы. Вот это счастье в любви. Омолаживаться будет организм. И вы не будете думать, что с возрастом вы хуже становитесь. Вы будете очень мудрые по лилиям, и у вас будет правильный разговор с собой. Не будет оскорбления себя. И потому что вышла карта женщины, это уникальный расклад. Это ваш двойник. Он сюда пришел, и мы побеседовали. У меня здесь на природе. Я всегда приглашаю друзей. Приходите, будем беседовать. И ваша жизнь улучшится таким образом. Что дает Таро? Какие советы? Рыцарь чаш – это мужчина, новый кавалер. Исполнится ли то, что задумали? Если это относительно любви, вы будете очень счастливы с мужчиной. Или с тем, что сейчас, или с новым. Это не важно. Понимаете? Просто нужно верить, что вы будете счастливы в партнерстве. И это все, что вам нужно. Посмотрите, 8 жезлов, моя любимейшая карта. Она говорит, что уже Вселенная дает вам это счастье, а вам просто нужно знать это. Потому что это когда земное притяжение. Земля наша имеет атмосферу. Это защита от темных духов других галактик. Атмосфера, да, например, никакие метеориты не могут ее пробить и так далее, чужие галактики. Вот. И жезлы, особенно 8, говорит бесконечный успех, потому что вы тоже под защитой, у вас вот ваша атмосфера жизни тоже непробиваемая. На вас нет негатива, у вас будет исполняться все желания по 8 жезлов. И если желание касается любви или лучшего положения в обществе, лучшего успеха, финансового потока, финансовой свободы, вообще свободы жизненной, счастья, вот это все у вас будет. Даже не сомневайтесь. 8 жезлов и рыцарь чаш. Даже не сомневайтесь, вообще ни в чем не сомневайтесь. Теперь у нас еще, знаете, я сделаю фотографию и прикреплю ее к раскладу, чтобы вы все увидели. Ну, вы и так видели все, да? Советы, которые Ленорман дает, это змея и всадник. Змея – это карта разная, как все карты Ленорман имеют 1000 значений.
Змея – это переход на новый уровень в сознании. Вот все, что было сказано, это для перехода на новый уровень вашего сознания говорилось. И всадник – это то же самое, что рыцарь чаш. Это одинаковая энергетика. Всадник – это хорошие новости, рыцарь чаш – хорошие новости. Вы будете довольны, ваше сердце будет петь от радости, вы будете довольны. Это перемены в любви, в семейной жизни, в бытовых аспектах со знаком плюс. Вот это то, что вам готовит судьба. Змея – это новое знание, это переход на новый уровень, это какая-то мудрость. Да, здесь карты вам мудрость передавали. Девочки, я не рассуждаю, я считаю то, что приходит в картах. Это не мои мысли. У меня мысли, они сегодня такие, завтра другие. Кто их знает, какие завтра будут. А сегодня должен вам расклад именно это показать был. И я просто передавала все. Змея, если у кого-то и была соперница, то она уходит. Потому что первоначально, если вы перегоните назад, посмотрите, вот так все выглядело. Всадник идет от змеи. То есть, если была какая-то соперница или виртуальная по голове у него или у вас, или на самом деле, или качели, вот эта змея или это какой-то предатель, мошенник, плохой человек, который воспользовался вами, манипулирует вами, этот человек уйдет, вы освободитесь от негатива, от непорядочных людей, которые вас используют, такие, знаете, blackmailers, которые от вас чего-то хотят все время. Вы уйдете от этого, вы уйдете от преград, потому что часто змея показывает, например, злые языки, которые вас проклинали. Обратку дает Вселенная, я не даю никому обратку. Я всем желаю счастья. Кстати, вам тоже советую, потому что это признак психического здоровья, когда мы желаем всем людям, заметьте, всем, быть очень богатыми. Очень-очень богатыми. Почему? Потому что если человек богатый, он другим помогает, вам от этого лучше будет. Это вам лайфхак, уже чисто от меня по карте, вот, по этим двум картам. И вообще по всему раскладу. А я знаю, что мы с вами еще обязательно увидимся, потому что здесь очень много было подсказок на тему «Ваша жизнь как на ладони». Вы будете счастливы. Вам нужно поверить в счастье. Это первое. Второе, по этому раскладу. Сегодня, вот как есть, так есть. А завтра будет лучше. Если мы от сегодня ожидаем большего, мы не будем стремиться к тому большему, что впереди есть. В общем, такие слова Вселенная передала, птицы помогли вам это все мне передать, а я вас люблю, обожаю и всем желаю богатства огромного, всем, заметьте, и врагам, и друзьям, и тем, кто меня любит, и тем, кто меня не любит. Потому что если те люди, которые меня не любят, это вам намек на то, что если вы так будете относиться к миру, вы будете счастливы. Если те люди, которые меня не любят, или же вас не любят, будут очень богаты, они от вас отстанут. Так что я всем, кто меня не любит, желаю много денег и много счастья. Ну а тем, кто любит это, естественно, само собой разумеется. Обнимашки вам из медвежьей лесной, птичьей теперь, птичьей страны, то есть земли. На самом деле страны придумали люди. Если вы посмотрите в историю, в 17 век не было никаких стран. Были родовые поместья. И мы теперь возвращаемся туда, потому что Священный Дух через интернет нам говорит, что страны придумали люди, чтобы управлять. А еще больные бывают, если правитель, от них может все заразиться могут, как во время Гитлера. То есть мы будем с вами умненькими, благоразумненькими и будем знать, что не судите меня, что я живу в этой стране. Нельзя так. Нельзя судить. Я знаю, что некоторые осуждают, поэтому говорю. А тем, кто осуждает, я желаю много денег и много счастья. Ой, сейчас начну увлекаться. У меня, девочки, есть разговорные каналы. Кстати, кто не знает, у меня есть канал, где я рассказываю вам о полезных приметах. Есть канал, где я из Библии вам анализирую, и это, на мой взгляд, интересно. Есть на том же канале мы с вами делаем туры по разным домам. Смотрим, как нам научиться жить красиво именно по вашим законам, потому что нет алгоритма.
Вы должны свой закон изобрести. Он будет уникальный, он будет самый счастливый, вы будете самые богатые. Что у меня еще есть? У меня есть английский канал, который мало кто смотрит, но я знаю, что это то, что нас может объединять, один язык. Поэтому я все равно упрямо его делаю. Не знаю, насколько у меня еще хватит его делать упрямо, потому что это никому не нужно из моих слушателей, практически никому. Так что посмотрим. А я вас всех люблю, обожаю. И знаю, что мы еще обязательно с вами встретимся.